Слава Украине, при этом от Полонского. Ребята, очень интересно. новости приходят из временно оккупированного расистами файного украинского места Севастополь. Очень-очень да? просто интересные новости. Расисты сегодня с утра в мыле там бегают, не могут понять, как это случилось и что случилось. Не, что случилось они уже знают, но как с этим быть, они тоже не знают. Итак, сюжет следующий. На стоянке сегодня утром, на одной из стоянок в Севастополе, нашли в автомобиле парочку офицеров российско-фашистского черноморского флота застреленными. Да, прямо в автомобиле. Как это произошло, не совсем ясно. Фамилии не указываются. Будет немножечко позже, соответственно, мы вам доложим. Вот. Но что интересно, что закобзонили их еще Вчера, по всей видимости, как говорят расисты через лобовое стекло, насколько они говорят, стреляли в упор. Вот. И, собственно говоря, тот, кто это сделал, сделал ноги, после этого его никто не найдет, не нашел. Ну, сейчас будут искать, понятное дело, это т.д. и ТП. Что я себе думаю? Ну, тут несколько вариантов, собственно, несколько, да. Первый вариант, что это какой-то конфликт между, денежный конфликт, возможно, еще что-то, но это менее такое состояние, скажем, бизнес-конфликт здесь менее вероятен, хотя может иметь место быть. Второй момент – это расплата за, соде... за преступления, содеянные расистами в Украине. Ну, тут может быть, более такой вариант живой. Почему? Потому что очень многие расисты из из этого состава этого флота. Правда, флот, кстати, сейчас сделал ноги, его нету в Крыму, он удрал в Новороссийск, в Туапсе. Вот. Но не суть. Вполне возможно, что это ответка, так сказать, за преступление, совершенное в Украине. То есть мы прекрасно знаем, что российско-фашистские корабли занимаются обстрелами ракетами «Калибр» по городам и селам Украины, вполне возможно, что вот эти путинские бандиты этим именно и занимались. И, как говорится, это послужило причиной происшедшего. Ну, как только будет что-то более понятно, я вам обязательно, ребятки, доложу. Пока что единственное, что, как говорит наш гур, неяко подлюка под люка возможно уйти из за скуэни в Украине злочины тому все буде Україна. Далі буде.